когда-то Пузырь, Соломинка и Лапоть. И вот, ребята, однажды холодным осенним утром... Эй, Пузырь! Эй, Лапоть! Эй, вы, лежабоки, вставайте! Пузо болит! Эй, Пузырь, иди каши есть. А где моя большая ложка? В горшке-то пусто. А почему пусто? А потому что ты кашу не сварила. А почему я кашу не сварила? Потому что печку еще не топила. А почему я печку не топила? Почему? Потому что дров мы не нарубили. Да. Ты с вами каш не сваришь. Хочешь есть калачи, так не сиди на печи. Вот и отправились друзья в лес дрова рубить. Дошли до реки, не знают, как через реку перейти. Пузырь, ты самый легкий. Вот мы давай на тебе и переплывем. Нет, Лапоть, пусть лучше Соломинка перетянется с берега на берег, а мы перейдем по ней. Ну да. А знаешь, ежели я тебя, лентяй, послушаюсь, что из этого может выйти? Что? А вот то. Лапоть пойдет по мне, а я переломлюся. Лапоть пойдет в воду. Ой-ой-ой. А ты, Пузырь, начнешь хохотать, ты и лопнешь. Да. Давайте лучше на мне переплывем. Тебе, Лопоточек, идти дальше, ну, никак нельзя. Ты как искупался, совсем раскис. Пузырь, давай-ка разводить костер. Где моя большая?
смотри, пузырь, не лопни. Видать, с вами каш не сваришь. Прости, Соломинка, я больше не буду. Не устал ли ты, Пузырик? Давай помогу. Нет, спасибо. Мне больше летать не хочется. Вот здорово. Речку-то льдом затянуло. Опять искупался. Ах ты, Лапоть! А где же Соломинка? Наконец пришли друзья домой, затопили печку и обогрелись. А ты говорила, с нами каши не сваришь. Кушайте на здоровье. А вот твоя большая ложка.